смазывал силиконом вот эту резинку. Вот эту резинку. Смазывал замки специальной смазкой, а также петли и ограничители. По факту скрипит вот эта вот резинка, которая прилегает к Shadow Line. Сейчас еду к официальным дилерам, посмотрим, как они решат эту проблему. Итак, машина забрана из гарантийного ремонта. Проблема, на удивление, решена. Теперь все плотненько, ничего нигде не скрипит, но визуально наклеена пленка. И зато теперь, кроме музыки и шума ветра из окна, нет никаких посторонних звуков.